Здравствуйте, ребята. Ой, Антон, ну наконец-то. Ну, Коксик, что у тебя за дело? А ты смеяться не будешь? Нет. Очень важное дело. Я решил. Ой, кто-то идет. Я ничего не слышу. Ложная тревога. Почудилась. Ну, что ты решил? Прошу заметить, я не просто решил. Я сначала думал, а потом вот так взял и решил. Хотелось бы знать, что. Я решил сделать наш мир счастливым. Весь мир сразу. Ну да, чего мелочиться-то? Интересно, а что значит, по-твоему, сделать счастливым? Ну, чтобы все были добрыми, чтобы никто никого не обижал, все дружили, заботились друг о друге. Прекрасно. Замечательно, но, боюсь, Коксик, это дело очень непростое. Да чего там сложного? Я уже все продумал. Вот план. План. Ну, это основная часть плана. Вот это объект X. Объект X. Ну да. И что же это такое? Так и что же это такое? Коксик, а? Я хочу знать. Здравствуй, Енотыч. Здравствуй, Антон. Итак, Коксик, я хочу знать, что это такое. Это объект X. Что? Ты еще надо мной смеешься? Кто обещал посуду помыть? Я тебе поверил, а зря. Да, Коксик, как-то нехорошо получается. Ну так я ж был занят самым важным делом. Ты самым важным делом, да ни за что не поверил. Антон, ну вот скажи ему, скажи. Да-да, скажи, Антон, скажи. Дело в том, Енотыч, что Коксик решил сделать мир счастливым. Что? Да, а ты меня какой-то посудой попрекаешь. Вот смотри, Енотыч. Я все придумал. Вот, это объект X. Так не понял. Ну, сейчас объясню. Значит, вот это О, Антон, вот сюда. привет, как поживаешь? Спасибо, замечательно. А ты как, Зубок? Ой, Антон, а я не очень замечательно, вернее, того хуже. Что так? Да понимаешь, я вот с Шуней поссорился. Так возьми и помирись. А? А, да, я пробовал, но она со мной разговаривать не хочет, убегает. Вот если бы Коксик мог с ней поговорить, ну, по-дружески, а Коксик... И не мечтай. Коксик, нельзя так говорить. Не, мог бы и помочь другу. Да чего там помогать? Сами поссорились. Пусть сами и мирятся. Мне до их детских обид дела нет. У меня тут, посерьезней задача. О, Значит, вот... какая еще задача, а? А вот это вот ты видел? А? Ой, а что это, а? Объект X. Ого-го! Вот тебе и ого-го. Теперь понимаешь, что дело серьезное? Понимаю. Но не очень. А что это такое твой объект X, а? Енотыч, Антон, а что это, что? Да мы пока и сами не понимаем. Да, ну, надеюсь, сейчас узнаем. Коксик, давай, рассказывай. Ну, хорошо. С помощью вот этой вот штуки я сделаю наш мир счастливым. Счастливым? Да. Весь? Да, потому что это не просто какая-то там штука. Это... Ой, Ах, Шуня. вот вы, где все? И чем вы тут занимаетесь? Вот мыши нам только здесь и не хватало. Ну и пожалуйста, я могу и уйти. Ну и уходи, не видишь, мы заняты. Ах так? Ну и... Шунечка, не уходи. Не обижайся, пожалуйста, на Коксика. И на меня тоже, если можно. Давай помиримся, а? Пожалуйста, я тебя очень прошу. Ну хорошо, так и быть. Мирись. И больше не дерись, ура! Ой, как же мне надоел вот этот детский сад. А мне надоело, что ты грубишь Шуни. Если ты не перестанешь, я тебя лишу сладкого на целый месяц. И никакой объект X тебе не поможет. Ты меня понял? Да понял. Объект X?
Ой, как интересно. А что это такое? Да вот мы сами пытаемся это узнать. Опять Коксик что-то напридумывал. Шунечка, вот смотри. Вот, Коксик говорит, что с помощью вот этой штуки сделает весь мир счастливым. Вот именно. И, может быть, мне даже памятник поставят. Ты, Коксик, давай не отвлекайся. Рассказывай, что это такое. Ну да, дел еще полно. Это... Ну, Это... Вот! Волшебная палочка! Ну что, здорово придумал, да? Здорово! И осталось только понять, где ее раздобыть. а я-то уши развесил. Пойду посуду мыть. Зря только время потерял. А можно я тебе помогу, енотыч? И я тоже. Конечно, мои дорогие, пойдемте. Буду очень рад. Да, поет пчела, а песенка проста. Нельзя прожить нам без труда. Нельзя. Знаешь, Коксик, я, пожалуй, тоже пойду. А разве ты не хочешь, чтобы мир стал счастливее? Я хочу, но дело в том, что, во-первых, с помощью волшебной палочки этого не добиться. А во-вторых, есть один верный способ сделать мир чуть-чуть счастливее. Да? А какой? Надо постараться сделать счастливее своих близких. Позаботиться о них, помочь, сделать что-нибудь доброе. А я все сделал наоборот. Енот что не помог, Зубку и Шуни нагрубил. А от этого мир может стать несчастней. Я думаю, может. Тогда я побежал все исправлять. Енотыч, Шуня, Зубок! Кажется, он и вправду кое-что понял. Ну что ж, дорогие мои, мне остается только попрощаться с вами. Всего вам самого-самого доброго, дорогие мои друзья. Ангела вам хранителя. Время чудес пролетело, спит Шишкин лес до утра, и всем детишкам в постели тоже ложиться пора. И всем детишкам в постели тоже ложиться пора. Будем гостить каждый вечер в этих чудесных краях. Ждем с нетерпением